верный человек. Мы верим, что ты нас услышишь. Взрослые часто любят говорить, что мы – это их будущее. Только они же иногда и отнимают у нас детство. То лето они у нас отняли. Вспомни, как ты ждал лета, когда был маленьким. С 1 сентября ждал, и мы ждем второй год уже. Мы мечтаем. Нам оно даже снится. Только без твоей помощи, добрый человек, у нас счастливого лета не будет. Нам не нужно много. Мы мечтаем лишь о том, чтобы отдохнуть, как и раньше. Неважно где. На даче, на море, в летнем лагере. Важно, что вместе, важно, что в мире. Что-то в мире случилось такое. Yeah.